Девушки Северодонецка отличаются от донецких девушек. Чем они отличаются? На ну, принципе, ничем. Такие же что красавицы, как, как и в Донецке. Украина! Чемпион! Украина сила, Украина классы! Украина переможе всех! Почитаем! драйв вопрос в эфире! Мы продолжаем радоваться Евро и присутствующим гостям. Ребят, какие впечатления от евро?

А, речевку, речевку, пожалуйста. Украина! Да, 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 да. И все мы болеем за Украину. Украину! Только Украина сегодня проиграла. Ничего страшного, Блин. несмотря на погоду, несмотря на проигрыш. Какие ассоциации у вас в Донецком? Первые. Давай, давай, давай. Президент. Нет, нет, нет. Президент, а что? Нет, на самом деле очень красивый город, мы гуляли ночью. Мне очень понравились ваши дороги, мне очень понравилась красота города, очень красивый город, яркий, освещенный. Хорошо, чем славится Полтава, расскажите, Данчан. А галушки, галушки, шведская битва. Шведская битва была буквально недавно в Киеве. Члены, да. То есть шведская битва дважды была выиграна. Я здесь бывал раньше, на Донбасс-арене был. Вот на Донбасс-арене бував, болел за шахтер сьогодні. Приїхав поболіти за сборную України. Какое впечатлення от Донецька? Mm, Класний, класне місто. Ну, що тут сказать? все підготували чудово. <смірші> Біч не знаю, що сказати. Ну э... що по поводу українських дівчат, донецьких? <смірші> <смірші> ну, українські дівчата всі вони гарні. Донецькі донецькі тим пан бачите. Полтавские хлопцы, дики на Донецке, девчата и ведутся. <laughs> Украина, вперед! <laughs> Ничего себе! Итак, у тебя, наверное, первый вопрос. Ты первый раз в Донецке? Не. А сколько? Каждый Булк. рик раз по пять. Очень угу. Тоже часто бываю в Донецке. На всех клубах бывал. Тоже <laughs> гарные девчата. А, по сравнению с Львовом, девчата краще, чи? Украина одна, все идут в Главное, что наша отчизна, родина ну, просто процветала и не знаю, набирала сил. Всем болельщикам сборной Украины, чтобы не все 19 числа приехали на стадион, поддержали сборную.